Я не знаю, за что вы меня любили, что так долго со мной вас держало рядом, и какой такой властной могучей силе мне за это теперь поклоняться надо. Что вы видели в этих глазах напротив? Что манило вас так к моему причалу? Я-то в общем и целом была не против, но, признайтесь, вам этого было мало. Вам хотелось страданий, как в тех романах, пылких слов под прикрытием страстной ночи, чтобы взгляд был печальным, а сердце в ранах от поставленных точек и многоточий. Вас от гавани тихой тянуло к морю. Только шторм не спасет от душевной комы. Вы любили без памяти, я не спорю, а ушли, будто были едва знакомы.